Дорога моя. Прими дней твоих, нечего ждать, нечего. Не всегда время согласно с нашими планами и с нашими программами. Я должен проповедовать, но время наше закончилось. Но это хорошо. Потому что мы проповедуем Слово. Слово рождает нас в веру. Вера побуждает нас идти за Господом и посвящать себя Богу. И когда мы видим живых подвижников, когда мы видим веру в действии, когда мы видим служителей и молодежь, которые восприняли живое, благословенное, действенное Слово и посвящают себя на служение Богу, можно не проповедовать, потому что мы видим Слово в действии. Мы видим Слово воплощенное. Это и есть проповедь. Спасибо, друзья, за то, что вы сказали эту проповедь вместо меня. Мы анализировали ситуацию в Украине, мы думали о трудностях и о перспективах нашего служения. И о всем этом я хотел говорить. Но закончить свою проповедь я хотел вот какими словами. Поговори во всех трудностях и по перспективах. Я хотел вспомнить слова, которые родились в средоточии миссионерского служения со всей его сложностью и проблематикой. Слова, которые могут и должны вдохновлять нас сегодня. Слова, которые принадлежат великому миссионеру прошлого, 19 века Аданирама Джадсона. Он сказал однажды, «Наше будущее столь же прекрасно, сколь прекрасны Божьи благословения». Наше будущее столь же прекрасно, как прекрасны Божьи обетования. Бог решил прославить свое Слово и Своего Сына Иисуса Христа. В этом суть Его обетований. Если мы будем верны Библии, если мы превыше всего будем ценить господство Иисуса Христа в нашей жизни, в церковном служении и в миссии нас ждет прекрасное будущее. Поблагодарим за это Бога и помолимся Ему. Аминь. Отец наш Небесный, благодарим Тебя за живое и действенное Слово и за Господа Иисуса Христа, пример которого вдохновляет нас. В Твоих руках наше будущее. Вся наша миссионерская перспектива в Тебе. Мы хотим быть Твоим народом. Мы хотим быть преданы Твоему Слову. Мы хотим учиться любить Тебя и жить в послушании Твоим заповедям. И в таком настроении мы ждем Твоего обильного благословения в жизни нашей, в служении нашим, в нашей миссии. Благослови наше будущее. Во имя Христа мы молимся об этом. Аминь. Будь ласка, займіть свої місця на короткий час. Пам'ятаю слова свого пастора, наставника із Центральної церкви міста Рівного Володимира Петровича Бахора, який мені молодому проповіднику казав наступне: Станіслав, май що сказати, скажи, що маєш, і більше нічого не говори. Ми дуже дякуємо Ігор Олексійович за те, що ви виявили мужність і дали можливість семінарам відбутися повноцінно. Ми дякуємо тим промовцям, спікерам, вчителям, які працювали вчора і сьогодні на вас, дорогі мої брати і сестри, чекають. Ті ж самі семінари є деякі зміни в програмі. і Я думаю, що ви володієте цією інформацією, якщо з вами ваш робочий зошит. Я лише нагадаю, що робота у семінарах розпочинається з 11.45. З 11.45. більшість семінарів, які були вчора, відбудуться у тих самих залах. Якщо не зраджує мені пам'ять у цій центральній залі, основній відбудеться семінар, присвячений особистому благовістю у великому залі. Так. Особливий і унікальний семінар. Тепер увага. Я перехожу на російську мову, Олександр. як це це. не дивно, але я мушу зробити це. Ми приглашаємо всіх старших предсвітерів областей України, а також председателів Союзів, руководителей молодежі Євроазіатської Федерації, наших гостей з Європи, США, СНГ на спеціальне совіщання по стратегическому планированию миссионерской работы на востоке и на западе она состоится в штабе, если быть точным, в зале номер один. Кроме этого, кроме этого, анонсирую еще ряд семинаров, которые пройдут в ближайшие два часа. Евангелизм через малые группы. Сергей Хрипунов, кто вчера посетил его семинар, наверняка не захочет пропустить его сегодня. Боб Вествел представить семинар финансов в миссионерском служении. Социальное служение как миссия Дмитрий Матюхин продолжит свою речь. И благовестие через средства массовой информации Олег Гавриш. Все эти семинары пройдут, как я уже сказал, на втором этаже. И еще... А, все, здесь уже все, да? Дальше объявление. Объявления короткие. Кто забыл свои вещи на месте ночлега? Пожалуйста, не переживайте, но вам нужно самостоятельно связаться с теми людьми, которые обеспечивали вам ночлег, и они помогут вам ваши вещи вернуть. Обед важная вещь э -э состоится там же, в первом павильоне, напротив, вход А. Время 13.30. Да, потому что 2 часа после семинара, потому что в 2 часа мы снова собираемся в этом зале. Для выставки. Для выставки. Да, вот в том мы собираемся. В том числе. С левой стороны. Так. И еще объявление для тех, кто потерял вещи после закрытия форума в 17 часов. Подходите, пожалуйста, в конференц-зал номер 2, это на втором этаже, и там вы сможете, возможно, найти І ваші віші, і у мене, Олександре, є надія, що серед присутніх служителів все таки чимало дуже уважних і слухняних до наших прохань. А це означає, що ви брали ось ці анкети учасників першого українського місіонерського форуму. Якщо так, якщо ви е, дали відповіді на ті запитання або ще не довершили роботу, у вас є можливість, але величезне прохання залишити ці анкети сьогодні віддати у ті руки, з яких ви отримали. Це важливо, і ми дуже дякуємо. Після виставки в 14.45 Ми собираемся в этом зале для четвертой завершающей сессии нашего миссионерского форума. Итак, с миром Божьим, благослови вас Господь, до праці у семинарах.